этом фоне, да, вот хочу сказать, что вот именно вот такая концепция, именно эта концепция, скорее всего, а другими словами, полномасштабное, всеобъемлющее использование так называемой мягкой силы, это то, как раз чего не хватало в этом нашем успешном сотрудничестве с Российской Федерацией. И я думаю, что благодаря этой концепции, этой стратегии будут заполнены все пустующие, незаполненные пространства и ниши. Во-первых, я хочу подчеркнуть, что в Абхазии одно из самых активных гражданских обществ. И в Абхазии есть огромный опыт по осуществлению гуманитарных проектов, гуманитарной деятельности. Мы начинали эту работу еще в то время, когда это были ранние 90-е, да, когда на постсоветском пространстве мало кто думал о социальной поддержке, о социальном обеспечении и так далее. Мы и наша организация общественная в этом деле хорошо преуспели. К сожалению, основными донорами этих проектов выступали в основном западные фонды и страны Запада. Но надеюсь, что теперь, благодаря этой концепции, у наших общественных организаций появится возможность приобрести новых партнеров в Российской Федерации, с которыми мы, если вот простыми словами сказать, на одной волне, мы разделяем одни ценности, мы очень легко друг друга понимаем. И задачи этой концепции, они также соответствуют и нашим задачам здесь, в Абхазии. Они откликаются на те же проблемы, которые стоят перед нами. И, конечно, я против копирования и вставливания, да, но эта концепция, она может лечь и на абхазскую действительность. Ее можно использовать и здесь в полной мере. Это так называемая мягкая сила, еще раз повторю, которую мы все, безусловно, ждали и ожидали. И в плане вот самой концепции, конечно, документ всеобъемлющий, он охватывает все практически области общественной жизни человека, развития личности, сохранения культуры, истории, молодежи, религии и так далее. Для нас это абсолютно приоритетно в Абхазии. Это защита и сохранение нашего этноса, нашей культуры, языка также является для нас национальным интересом, как и для любой другой страны. В первую очередь для России в условиях, когда она в одиночку практически противостоит всему этому, как бы это называть, западному, вот, западному содружеству, да, мягко говоря. Вот. И поэтому проекты, которые мы могли бы осуществлять в рамках этой стратегии, они абсолютно безграничны в рамках Абхазии. Это не только архивы, восстановление архивов, не только сохранение культурных памятников, но и проекты по развитию языка, по защите истории Абхазии и России, да, по защите от фальсификации этой истории и так далее, и так далее. И здесь мы можем стать не только бенефициарами, да, или получателями этой помощи, но мы можем стать и активными партнерами, потому что у нас колоссальный опыт, я еще раз хочу повторить, в Абхазии очень большой опыт по работе вот в таких вот направлениях. Спасибо, Максим Харитонович. Наталья. Спасибо. В продолжение темы мне хочется задать вопрос российской стороне. В концепции указа говорится о гуманитарном взаимодействии не только со странами СНГ, но и о расширении гуманитарного сотрудничества с Южной Осетией, Абхазией, ДНР и ЛНР. Каким может быть сотрудничество с Южной Осетией и Абхазией? Пожалуйста, Александр Юрьевич. Да, ну, опять же, здесь очень много делается. Вот, то есть сказать, что здесь все начинать с чистого листа не приходится. То, что делается, это, во-первых, что очень важно, это обучение студентов из Абхазии и Южной Осетии в вузах Российской Федерации. Но здесь тоже надо, в общем-то, думать о будущем, и чтобы те, кто обучается в вузах России, они обучались именно по тем специальностям, которые нужны для будущего Абхазии и Южной Осетии. То есть, конечно, хорошо, когда люди учатся в ГИМО, но когда будет в Абхазии
очень много дипломатов, они просто будут не нужны Абхазии. Вот. Или когда будут, например, люди, профессии, которые пока что не востребованы в Абхазии или в Южной Осетии. Видимо, нужно здесь как-то согласовывать, чтобы это было именно то, что вот будет востребовано именно сейчас. Что касается других направлений, здесь, конечно, мне больше затрагивают вопросы научного взаимодействия в сфере науки. Это не только проведение экспедиций, конференций совместное, издание литературы научной, издание источников, в том числе, конечно, архивных источников. Это сотрудничество музеев, то есть, например, проведение выставок из Абхазии, Южной Осетии в России, чтобы жители России имели лучшее представление о Абхазии и об Южной Осетии. Дело в том, что здесь очень парадоксально, несмотря на нашу тесную связь, сложно, я думаю, подойдя к обычному человеку в Москве или в другом городе России, ждать от него хорошего знания истории Абхазии и Южной Осетии. К сожалению, это вряд ли мы это увидим. То есть можно издавать книги, издавать пособия, вести какие-то курсы в вузах, видимо, по истории Абхазии и Южной Осетии, в российских вузах, я имею в виду, как такой факультатив, возможно. Например, вы можете мне назвать книгу, изданную в России за последние 5 лет, например, по истории Южной Осетии? Я не могу назвать. Нет такого. Есть изданная, например, книга в Москве «История Южной Осетии»? Нету. Ну и так далее. То есть мы можем называть массу примеров, приводить того, чего нет, что должно было бы быть. И, наконец, кроме этого, это издание переводов. То есть, чтобы люди в России, которые не читают ни по-абхазски, ни по-осетински, чтобы они знали хорошо литературу и культуру и Абхазии, и Южной Осетии, знали авторов, чтобы это издавалось, переводилось на русский язык. Очень много, опять же, сделано, но отнюдь не все. И то же самое касается и для развития и поддержания уровня осетинского абхазского языка, это вопрос, опять же, перевода. То есть, например, выходит хорошая книжка, чтобы она выходила, даже новая, да, выходила и на абхазском, и на русском языке. И это, я думаю, будет очень важно для и развития самого языка, языков, и для знания в России про Абхазию и Южную Осетию. Продолжение вопроса, который вам задавал Инал. Какие объекты исторического наследия в Южной Осетии могли бы стать предметом внимания в связи с концепцией? Я думаю, что, во-первых, здесь есть два таких блока, наверное. Первое – это город Цхинвал. Дело в том, что состояние старого города Цхинвала, как вы знаете, лучше меня, оно не очень хорошее. Это последствия Первой войны, последствия Второй войны, и то, что многое не было восстановлено, не было отреставрировано, просто было снесено. И тем не менее, что-то осталось, это что-то надо сохранить, беречь и использовать в качестве, для тех же самых туристских целей. И опять же, для туристских целей в Южной Осетии очень много храмов, в том числе храмов эпохи раннего Средневековья, которые уникальны в целом для региона Южного Кавказа. Про Северный я уж не говорю. И эти храмы, если их, опять же, поддерживать в нормальном состоянии, а здесь еще, кроме того, что были эти войны, и эта разруха, и все остальное, было еще землетрясение, известное, Джавское, в конце существования СССР, это тоже сказалось на состоянии памятников архитектуры. И восстановление этих храмов, поддержание их в нормальном состоянии и использование их для туристских целей, то есть сделать какие-то маршруты туристские именно по церковной и архитектуре, и башенной архитектуре Южной Осетии. Это было бы, наверное, очень привлекательно для многих российских туристов. И пока что этот потенциал, мне так кажется, в полной мере не используется. Спасибо большое. Вопрос Юрию Павловичу. Как правило, концепция служит основой для разработки госпрограмм. Перед этим Совет Федерации и Государственная Дума проводят работу по законодательному обеспечению. Расскажите об основных этапах, как реализуется концепция, основные механизмы, пожалуйста. Основной механизм, я думаю, в принципе, достаточно известный моим коллегам.
Сейчас пойдет разработка уже конкретных программ по соответствующим ведомствам, которые затрагиваются в концепции. Соответственно, начнется проработка каких-то совместных проектов с коллегами из Абхазии, ДНР, ЛНР, Южной Осетии. То есть эта работа, она, конечно же, займет какое-то время. И в свете этого, мне кажется, что и с нашей стороны, и с абхазской стороны должны последовать как бы встречные инициативы. То есть мы также должны, мне кажется, разработать определенные какие-то решения, определенные какие-то моменты, чтобы также обозначить те приоритеты, которые были бы наиболее интересны для нас в существующих условиях. Наш российский коллега затронул очень интересные вопросы, реально, которые на сегодняшний день очень актуальны для Южной Осетии. И мне кажется, что эти моменты также мы могли бы отразить в тех проектах, которые будут реализовываться в рамках концепции. То есть действительно развитие науки, развитие той же археологии для нас более чем актуально. И да, это действительно на самом деле серьезная проблема, что старшее поколение научных деятелей, например, России, Южной Осетии и тоже Абхазии, они не то что были знакомы, они фактически находились в очень близких дружеских отношениях, знали друг друга, могли обращаться друг к другу в любой момент, сотрудничали, что называется, в режиме онлайн. Сейчас, то, что касается более молодых поколений научных деятелей, вот такого взаимодействия между ними нет. И мне кажется, что это серьезное упущение, и что, воспользовавшись моментом, который нам сейчас предоставляет как бы, принятие этого указа, мы должны это упущение как бы восстановить полностью. Потому что на самом деле поле для взаимодействия оно огромное. И археологические как бы, наработки, и научные какие-то актуальные вопросы, то, что касается Южной Осетии, российско-осетинских связей, то же самое касательно Абхазии, России или Абхазии, Осетии. Там очень много вопросов, где мы могли бы очень успешно сотрудничать. Более того, мне кажется, мы должны обратить внимание на развитие, я бы так сказал, перекрестных связей, поскольку у сотрудничества Абхазии и Южной Осетии своя как бы достаточно богатая, достаточно длительная такая успешная традиция, и в том числе по гуманитарной составляющей. И мы могли бы также со своей стороны выступить с определенными инициативами, чтобы все эти традиции, весь этот заложенный базис как бы придать ему новый импульс, как бы, и новое видение, новые подходы уже в современных условиях. В свое время было такое содружество, в принципе, оно и сейчас существует, но как-то динамика уже свою потеряла. Содружество государств за равноправие и дружбу народов, как-то я уже точно не помню, оно объединяло Южную Осетию, Абхазию и Приднестровье. И в рамках вот этого объединения активно развивались связи, в том числе по молодежной линии, в том числе по линии общественных организаций. Так что, мне кажется, активизация связей, так сказать, по горизонтали, оно также даст свой эффект. Но помимо научной составляющей, мне бы хотелось обратить внимание еще на очень важный аспект, он касается молодежной политики. Поскольку во всех наших странах сейчас на авансцену выходят молодые поколения, в том числе в сфере политики и в других направлениях, и у них зачастую нет того базиса, нет того багажа, таких взаимных дружеских связей, имеющих такую прочную основу. И вот воспользовавшись теми проектами, теми совместными как бы, мероприятиями, которые будут проводиться по концепции, в рамках концепции, я думаю, что нам нужно активно подтягивать молодежь. Нам нужно активно подтягивать молодежь, чтобы молодые люди в России, Южной Осетии, Абхазии больше знали о нашей совместной истории, больше знали о наших как бы, общих ценностях, о общих целях и задачах, которые стоят перед нашими странами. Так что, я думаю, принятие этого документа, оно более чем своевременно, оно назрело, особенно в свете общей геополитической ситуации, которая складывается вокруг России и ее союзников. И, соответственно, я думаю, что работы всем нам предстоит достаточно много, чтобы справиться с теми вызовами, справиться с теми вопросами, которые будут стоять перед нами в ближайшей перспективе. Спасибо большое. Передаем слово в Суфом. Инал, пожалуйста. Спасибо, Наталья. Наши коллеги-журналисты из ЖАЛа, у них есть вопрос к Александру Юрьевичу.
Да, меня Пожалуйста. как журналиста интересует 71-й пункт концепции. Вот я процитирую, здесь речь идет о развитии международного сотрудничества средств массовой информации, журналистский обмен и в том числе трансляция российских телеканалов. Вот немножко повыше раскрыть, как это будет реализовано и о чем идет речь, чуть-чуть подробнее, если можно. Извините, я не до конца понял вопрос. Последнюю фразу. Еще раз, пожалуйста. Хотелось бы немного подробнее узнать о 31 пункте, раскрыть кавычки, как начнется это сотрудничество с средств массовой информации, о чем идет речь и когда возможно начнется реализация, из чего она начнется. Я понял. Что касается телевидения, радио и тех же самых российских федеральных каналов и так далее, я думаю, что здесь, опять же, многое делается, но надо делать еще больше. Это могут быть и те же самые телемосты, вот, и документальные фильмы. Вот, опять же, здесь не надо думать, что все это начинается с нуля, или надо начинать с нуля. Многое уже наработано и есть. Но, конечно, есть еще интернет, площадки интернета, вот, и, опять же, вот, поддержание сайтов, которые дают объективную информацию, которые дают возможность узнать, опять же, русский язык – это язык мирового общения, да, то есть то, что опубликовано по-русски, написано по-русски, будет читаться не только в России. Поэтому это очень важно здесь считать, что СМИ – это не только телевидение и радио, но и интернет также, и значение интернета будет только расти в будущем. Вот, поэтому здесь, я думаю, что большой простор для сотрудничества, и это уже есть, тот же самый «Спутник», пример такого сотрудничества. Вот, поэтому я думаю, что идя дальше тем же путем, мы можем добиться позитивных результатов. Спасибо, Александр Юрьевич. Максим Харитонович, вот ваш осетинский коллега, да, говорил о развитии горизонтальных связей, упомянул историю взаимоотношений горизонтальных. Да. Как вы считаете, все-таки есть небольшой спад во взаимоотношениях между Абхазией и Южной Осетией? Нужен ли нам дополнительный импульс вообще эти горизонтальные связи в этом контексте гуманитарного? Безусловно. Мы видим на примере того, что у нас есть огромное пространство, которое не заполнено активностью и проектами, говорит о том, что необходимо что-то менять, необходимо улучшать, укреплять и развивать это пространство. Сам факт того, что, например, даже в рамках вот такой стратегии, да, которая... Дело не в том, что эта стратегия принята Россией, а дело в том, что эта стратегия не принята пока что и в Абхазии, и в Южной Осетии. Мы сами как бы, в наших странах не выступали инициаторами таких стратегий, а должны были бы. Но, к счастью, вот Россия приняла такую стратегию, теперь мы можем на этой стратегии развиваться. Это очень хорошо, потому что Россия в этом случае станет вот таким вот объединяющим фактором для всех республик, и для Абхазии, для Южной Осетии, и для ЛНР, и для ДНР, да и для других стран, и даже на других континентах. Но, допустим, если говорить только об Абхазии и Южной Осетии, я бы хотел видеть больше обмена студентами. Я бы хотел увидеть, не знаю, юго-осетинскую эстраду. Вот. Я бы хотел увидеть юго-осетинские продукты. Ну, юго-осетинские пироги в Абхазии очень популярны, так что в этом плане ваше мягкое тело работает. Я вас поздравляю. Вот. Ну, еще, я хочу еще. Вот. Конечно, и торговля, и сотрудничество. Я знаю, что в Южной Осетии в этом плане есть все предпосылки, и наши юго-осетинские братья, друзья, они успешно развивают это дело. И да, у нас есть определенный товарооборот, и он растет. Ну, конечно, не так, как хотелось бы. Надо развивать, надо улучшать, и поэтому нет предела. Бесконечность не предел. Помните это выражение из любимого мультика? Поэтому я только за то, чтобы это сотрудничество росло. И как можно больше мы сюда привлекали партнеров. Еще один вопрос. Конечно, это большое событие, что именно Абхазия и Южная Осетия в концепции выделены отдельным пунктом, да, и более того указаны как приоритетные направления для
реализации гуманитарной политики. Также есть пункт 95, где говорится, что при развитии гуманитарных и культурных связей с прибалтийскими государствами, а также с Молдавией и Грузией, следует учитывать вопросы соблюдения прав русскоязычного населения в этих государствах. Да, ну вот в этой связи, как вы считаете, развитие общения гуманитарного между Россией и Грузией, может ли оно как-то, так скажем, наносить ущерб нашим взаимоотношениям? Вы знаете, не должно быть так, чтобы продуктивное отношение, развитие каких-то хороших инициатив, там, развитие отношений между другими странами, чтобы они как-то нас пугали или вызывали у нас какие-то опасения. И в первую очередь развитие отношений между Россией и Грузией в этом случае, да, это вот касается как раз нас и Южной Осетии. Да, мы за то, чтобы эти отношения развивались и чтобы между российским и грузинским народом наконец-то наступила эра дружбы и отсутствие вот этих беспочвенных претензий со стороны Грузии, например, и отсутствие каких-то угроз со стороны Грузии. Да пусть будет мир во всем мире, да пусть все дружат, пусть все обмениваются культурой. Вы вспомните советское время. Каждый советский фильм, всегда один из персонажей, положительных героев был грузин. Грузины экспортировали свою культуру в советском пространстве, у них это успешно получалось. Я думаю, что это тогда была успешная, мягкая, как сказать, грузинская сила. Это же было. И где теперь грузины могут экспортировать свою культуру? Кто, как не вот это пространство бывшего Советского Союза, только в этом пространстве достойно понимают и принимают кавказцев, их шутки, их менталитет, их обычаи, их традиции. Не будем говорить сейчас только о грузинах. Посмотрите, как чеченцы себя сегодня вот, да, в информационном пространстве уже позиционируют. Мы все гордимся ими, мы все восхищаемся их геройством. И другие народы, и другие нации. Ну что здесь плохого? Да дай Бог, чтобы это было. Пусть это будет. Пусть и грузины, и осетины, и абхазцы все вместе. Какая разница? Какая нация? Я только за позитив. Я только, чтобы все развивалось нормально. Знаете как? Не натянуто за уши, так сказать, да, а естественно. И чтобы мир богател от того, что происходил бы обмен культурой, чтобы мы радовались за наших соседей, чтобы мы обменивались, чтобы мы улучшались за счет того, чтобы мы видели бы, как работают и какие традиции, какая культура других народов. Спасибо, Наталья. Спасибо, Инал. У меня вопрос к Александру Юрьевичу. Кого в качестве государств-союзников может еще рассматривать Российская Федерация для продвижения своих ценностей, помимо перечисленных? Спасибо. Вы знаете, тут надо понимать, что можно говорить о странах, а можно говорить о обществах. То есть, если брать страны и общества в целом, то, конечно, есть такие союзные России страны, как в первую очередь Белоруссия, также Казахстан, страны Центральной Азии. Собственно говоря, с ними проблем на уровне культурного взаимодействия у России, по большому счету, нет. И с той же самой Белоруссией, это и туристы из России, это, в общем-то, один язык, по большому счету, общения. Это интерес большой в России к культуре Белоруссии, к прошлому Белоруссии. И это совершенно нормально, это все очень здорово. Если брать дальше, если уйти за рамки бывшего СССР, то, конечно, это страны, которые также могут считаться евразийскими, например, Турция. То есть, несмотря на все сложности отношений и в истории, и в недавнем прошлом, и в настоящем, все равно здесь у России и у Турции больше общего, чем разного. То есть, опять же, здесь большое поле и для культурного взаимодействия также. Но это и другие страны. Это страны арабского мира, это Иран, это, безусловно, Индия, безусловно, Китай. Но это такие страны завтрашнего дня. То есть, на самом деле,
в завтрашний день находится не в Брюсселе и не в Лондоне, а находится в Пекине и в Дели, а также, возможно, в Тегеране и в Анкаре. Поэтому вот этот поворот немножко даже не на восток, а скорее и на юг, и на восток, он, я думаю, имеет будущее и для политики России, и для ее культурного позиционирования в мире. Спасибо за исчерпывающий ответ. Что ж, друзья, коллеги, время близится к концу нашему. И если участникам видеомоста есть что еще добавить, у вас есть такая возможность. Пожалуйста. Финал. Александр Юрьевич. Собственно говоря, многое уже сказано. Вот то, что еще не прозвучало, да, конечно, я понимаю, что и у Грузии, и у Южной Осетии есть проблемы, связанные с историей и с современностью, связанные с Грузией, и то, что Грузия не идет и в обозримом будущем не пойдет на признание независимости Абхазии и Южной Осетии. Ну, не надо говорить никогда, но понятно, что сегодня и завтра этого не будет. Вот. Но, тем не менее, взаимодействие в сфере культуры, оно вполне возможно, и ничего плохого в этом нет. Вот то же самое звучало насчет архива, абхазского архива, который был уничтожен в свое время во время оккупации Сухума грузинскими войсками. Конечно, он был уничтожен целенаправленно. Это была Грузия того времени, Грузия 92-93 года. Сейчас со стороны Грузии нет препятствий содействия в восстановлении, хотя бы частичного восстановления этого архива. Конечно, полностью восстановить его невозможно. Там была масса уникальных документов. Но частично то, что нет в фондах, архивных фондах России, это может быть в архивных фондах Тбилиси. И сделать копии и помочь абхазской стороне, чтобы эти копии вернулись в Абхазию, я думаю, что Грузия вполне может и даже обязана это сделать. Тем более, что попытки начать этот процесс уже были предприняты со стороны Грузии. Поэтому здесь возможности для взаимодействия есть даже с Грузией, уж не говоря про наших более дальних соседей. Спасибо большое, Юрий Павлович, пожалуйста. Ну, я думаю, что в основном мы свои оценки уже выразили. Единственное, я бы хотел добавить насчет того, что было бы неплохо вот в подобном формате провести еще более какие-то обсуждения с привлечением специалистов по разным отраслям для своего рода экспертного обсуждения тех совместных проектов, которые были бы актуальны для наших стран. То есть мне кажется, что пока дело дойдет до принятия конкретных программ, до принятия каких-то конкретных, до проработки конкретных мероприятий, было бы неплохо действительно провести еще несколько, как минимум, в формате обсуждений, в формате привлечения экспертов, специалистов по конкретным отраслям. Поскольку даже наше небольшое обсуждение совместно, оно позволило обозначить целый перечень таких очень актуальных и очень интересных вопросов. Так что я думаю, это будет полезно для всех нас и позволит повысить эффективность реализации тех мероприятий и планов, которые будут приниматься уже в дальнейшем в рамках концепции. Ну что ж, коллеги, мы завершаем видеомост Москва-Цхинвал-Сухум Международного информационного агентства «Спутник» на тему гуманитарной политики России за рубежом. Благодарим всех за участие и до новых встреч. До свидания.